В рамках спеціального проекту п'ятого каналу час інтерв'ю сьогодні ми в гостях у народного депутата, лідера партії Україна вперед, Наталія Королевська. Добрий вечір, пані Наталю. Добрий вечір. Підсумовуючи цей політичний тиждень, давайте згадаємо, що у парламенті активно говорили про ймовірність зняття депутатської недоторканності. Яка ваша точка зору цього. Очень понятная точка зрения. Мы ее зафиксировали, подписав вместе с оппозицией законопроект об отмене депутатской неприкосновенности для президента, судей и народных депутатов. Но я принципиально считаю, что сегодня народные депутаты имеют лицензию на неприкосновенность, которую они приобретают с депутатским мандатом, и это потом позволяет им заниматься беспределом, чувствовать себя безнаказанными и не выполнять свою главную функцию. Поэтому я считаю, что получится принять законопроект позиции парламента, э, отменить для всех неприкосновенность. Прекрасно. Но если не получится, то нужно принимать сегодня законопроект о неприкосновенности депутатов и убирать из украинского парламента тот беспредел, который там есть, потому что нельзя делить сегодня людей на два класса в нашей стране тех, у кого э, как жизнь по закону, а точнее по беспределу, который есть в нашем сегодня системе правосудия, и для тех, кому все абсолютно можно и им за это ничего не будет. Поэтому принцип закон должен быть один для всех. Нужно начинать с того, чтобы лишить депутатов неприкосновенности. згадуючи цей тиждень, то давайте пригадаємо і звіт уряду про виконання бюджету за минулий рік. Які у вас враження були від цього? Ну, у мене було враження, що це був звіт, скільки украдено з денег із українського бюджету. Тобто, е, це совершенно не соответствовало плану бюджету, який був прийнятий. Е, він не соответствуют параметрам життя і рівню життя, який сьогодні є в Україні. Инфляция, которая там зафиксирована, доходы бюджета, это чистая профанация. В стране увеличивается коррупция, увеличиваются теневые доходы и, к сожалению, ничего не делается в обратной стороне. После этого отчета я обратилась... К ко всем лидерам оппозиционных парламентских фракций с тем, что необходимо, у нас есть такое право по Конституции, собрать 150 подписей в парламенте и поставить точку в этом беспределе экономическом, которое делает правительство Азарова. Правительство Азарова должно уйти в отставку. И мы имеем это право, и мы должны этим воспользоваться. И парламент должен сказать свою точное и ясное слово, что правительство должно уйти в отставку и отвечать за тот беспредел, который они устроили. Отсутствие реакции со стороны парламента, значит, оппозиция соглашается с той политикой, которую ведет правительство. Я считаю, это недопустимо. Поэтому я буду бороться за то, чтобы собрать 150 подписей и чтобы поставить вопрос об отставке правительства на голосование в парламенте продолжающей бюджетную тему была ухвалена бюджетная резолюция на следующий год, то хотелось бы почитать у вас декларкации еще до этого документа. Я думаю, это их фантазия, сколько они планируют в следующем году уже украсть из бюджета, потому что там. Совершенно, опять же, идет несоответствие ни роста внутреннего валового продукта, ни государственного долга, который у нас растет с каждым днем, ни тому количеству рабочих мест, которые они планируют создать. Поэтому я уверена, что уже это правительство резолюцию бюджета следующего года выполнять не будет. Поэтому это они приняли такое желание, намерение, которое не эта команда уже будет реализовывать. Якщо ми вже говоримо про економіку, то давайте згадаємо і вашу програму, ваш проєкт Нова економіка, нова країна. І от коли ви на місцях в областях презентуєте цю програму, то лунає з ваших вуст те, що реальна зарплата може бути тисяча євро. Люди слухають і важко в це повірити, звідки у вас є впевненість, що реальна така зарплата 1000 євро. Я экономист, кандидат экономических наук. Команда, которая у нас работает, это команда профессионалов. Мы сегодня проанализировали все возможности в нашей стране, мы проанализировали те точки роста, эти перспективы, мы изучили опыт стран, в которых за последнее десятилетие было сделано экономическое чудо, где была реально изменена жизнь людей. Это Южная Корея, это Аргентина, это Индия, это Грузия, Нидерланды и Индонезия. Это страны, которые показали колоссальные возможности. Наша страна имеет гораздо больше преимуществ. Вкратце даже сказать, если сейчас 60% уже экономики находится в тени, если государственные закупки около 100 миллиардов гривен это теневой оборот 50 процентов украинского бюджета сегодня не проходит через украинский бюджет а проходит через карманы чиновников поэтому мы поставили перед собой задачу увеличить ВВП на 80 процентов мы зарегистрировали законопроекты в парламенте мы написали понятный план действий как это можно сделать и понимаем что и минимальная заработная плата в 1000 евро, и минимальная заработная пенсия в 500 евро, это сейчас абсолютно реально сделать. Для этого должно быть честное и эффективное государство. Это то, над чем мы сегодня работаем, формируя новую команду, формируя... Ясный план действий, экономическую программу и новую экономическую модель. И мы реализуем этот план, потому что он основан не на чистом популизме и лозунгах, а он основан на понятных, ясных, экономически сегодня выверенных последовательных действиях. Вы говорите ⁇ мы ⁇ Хотелось бы почуть, кто готовит вашу экономическую программу. Кто эти люди, кто ее пишет, и когда можно будет посмотреть на ее остаточний вариант. Презентация программы будет в начале июня месяца. Сейчас идет такое очень живое и активное обсуждение в областях, в регионах. Я проехала уже почти всю Украину, несколько областей. Мы еще успеем до начала июня проехать. Презентация с формированием рабочих групп на уровне областей. Люди, которые занимаются подготовкой и дальше сегодня дорабатывают программу, это и люди дела, это общественные. Лидеры, это э, эксперты, экономисты мы привлекали также людей из тех стран, где э, они реализовали уже программы аналогичные, и это дало серьезный эффект и результат. Поэтому это э, серьезная экспертная группа как из членов нашей партии, так и из независимых экспертных организаций и из, международных экспертов, которые вместе разрабатывали эту программу. Поэтому она является объективной, поэтому поэтому она является реальной сегодня альтернативой той экономической модели, которая есть в Украине, и мы уверены, что управляемое экономическое чудо в Украине возможно. И сделать его можно в период времени до трех лет. И на это как бы, вся программа у нас рассчитана. Говоря про выведение экономики из тени и про подвышение ВВП, то не можно не торкнуться темы створения рабочих мест. Яким чином ви плануєте закривати цю нішу? Я зарегистрировала на этой неделе в парламенте три основных законопроекта, которые уже входят в пакет нашей программы «Народная реформа» и фундамент нашей экономической программы. Поддержка рабочих мест, поддержка национального производителя и налогообложение офшоров. Это то, что позволит сегодня дать стимулы, что главное является для существующих производителей, для того, чтобы они провели сейчас модернизацию, для того, чтобы вложить инвестиции для того, чтобы были уверены в завтрашнем дне. Это то, что простимулирует создание высокотехнологических и высокооплачиваемых рабочих мест. Это начиная от ставок налогов по ввозу оборудования, от освобождения прибыли предприятий, которая идет на инвестиции и в создание рабочих мест, от права возить сегодня оборудование и покупать без налога на добавленную стоимость. Это те законопроекты, которые были разработаны вместе с промышленниками, с предпринимателями, с теми людьми, которые знают, что значит в нашей стране создать рабочее место и что им сегодня нужно, чтобы увеличить и расширить свои возможности и свои перспективы. Я сама проработала в бизнесе около 10 лет. За это время я создала 10 тысяч рабочих мест. И я знаю, что такое сегодня в Украине создавать рабочие места. Также мы зарегистрировали законопроект, который позволяет сегодня людям при устройстве на работе э, знать, что работодатель заинтересован. Это для инвалидов, это для женщин, это для молодежи, которая приходит после вузов. Мы предлагаем работодателю систему стимулов, э, льготы по единому социальному взносу, по пенсионному взносу, э, компенсация процентов по кредиту под создание рабочего места, чтобы работодатель был простимулирован государством и понимал, для чего он сегодня создает работу рабочее место, и что государство ему за это говорит спасибо, а людям он дает возможность зарабатывать достойные заработные платы. Особенно мы в законопроекте рассмотрели сельские территории, небольшие города, где даются еще и более дополнительные преференции. Инвалидов, женщин, людей, у которых остается несколько лет до пенсии, они сегодня не могут найти себе рабочее место, предоставлен специальный пакет. И также мы считаем, нужно людям давать сегодня возможность для переработки обучения, для получения навыков, чтобы в течение своей жизни у людей было такое право, а у работодателя была такая возможность. То есть это целая программа действий, как сегодня создавать рабочие места и как работодатель в этом может быть заинтересован и где на это брать деньги. И также вот то, что касается социальных пакетов повышения пенсии и минимальных заработных плат, это обложение офшоров сегодня, потому что не обкладывая налогами прибыль, которая сегодня в миллиардах размерах уходит из страны мы с каждым годом теряем колоссальные на этом ресурсы и когда начинается вопрос закрывать кипр открывать кипр нам рассказывают что это европа это нельзя из года в год воровство туда денег увеличивается украина с этого ничего не получает мы обсудили и приняли такое предложение законопроект как эти деньги просто должны обкладываться дополнительно налогом и этот налог должен идти сегодня на добавление Пенсіям і все в этом у нас рішається. Ми зразу видим, где можна взяти сьогодні ресурс для того, щоб підняти людям пенсію. От від економічного ресурсу до політичного питання. Ми вже говорили про ситуацію з депутатським імунітетом. Яким чином ви плануєте формувати виборчий список і знову ж таки повертаємося до питання прозорості і відкритості цих списків? Ми прийшли з програмою. народный список и обсудили его уже с более чем 200 общественными организациями, гражданскими лидерами. Сегодня уже более 150 человек в наших партийных офисах подали заявление с готовностью участвовать в открытом э, таком обсуждении. Суть будет такая, что во всех городах, в областных центрах э, будут открыты на улицах общественные приемные, где люди смогут прийти и оценить те, тех людей, которые уже зарегистрировались на сегодня, либо предложить тех кандидатов, которых бы они хотели видеть в будущем парламенте, чтобы они представляли их интересы. Такое широкое обсуждение будет идти с 20 июня по 20 июля, и после этого будут подведены итоги, будут презентованы команды в каждой области. И люди смогут увидеть и автобиографию, и историю этого человека, и цель, с которой человек идет и хочет попасть в парламент, не после того, когда уже партийные списки и партии в парламент привели, потом они видят, что голосовали не за то, что думали ну, по большому счету. Еду, да, а чтобы люди полностью могли обсудить это еще до партийного съезда, чтобы мы еще до съезда могли уже получить реакцию людей, и уже на съезде э, те кандидатуры, которые не пройдут обсуждение и не будут поддержаны, чтобы они не попадали в народный список и не были утверждены. Такая же у нас абсолютно открытая позиция идет по мажоритарным округам. То есть это не Код в мешке, что там людям принесут, назовут это чем-то, и потом это что-то нужно будет избирать. Мы сначала всех кандидатов, у нас на каждом округе сегодня есть по два, по три представителя, мы их выставим на обсуждение, кого люди поддержат тот и будет представлять нашу политическую силу, и тот и будет реально принимать участие в выборах. И мы защитим своего каждого кандидата, посчитаем каждый голос. Сегодня мы уже отдельно отрабатываем саму систему с учетом всех моих наций, которые будут на выборах. Понимаем, какой будет колоссальный админресурс работать. Но уже сегодня отрабатываем такую стратегию, которая будет реализована: что каждый голос и каждый кандидат будет защищен. Тут виникає питання довіри, і хотілося почути, що говорить можливо ваша внутрішньопартійна соціологія статистика, які цифри зараз ви бачите перед собою, і відповідно до цих цифр, як коригуєте свою діяльність? Мы благодарны всем, кто нас поддерживает, то, что рейтинг растет. Это для нас является главным индикатором того, что мы действительно делаем правильно, и люди нам сегодня дают поддержку и доверяют. То, что увеличивается количество сторонников, количество членов партии, то, что приходят люди такие с опытом и сознанием, для нас это очень-очень важно. Поэтому здесь все доверие, которое нам люди окажут, мы будем за это очень-очень благодарны. Потому что наша главная задача это сегодня выстроить реальную, открытую, доступную политическую силу, которая объединится с гражданским обществом, с гражданскими лидерами, с лидерами мнений, с общественными организациями. И мы выстраиваем сегодня у нас фундамент. Это основа не политические какие-то портфункционеры на местах, а реальные гражданские общественные лидеры, которые уже своими делами, поступками доказали, что они смогут показать новое качество политики, что они смогут изменить ту ситуацию, которая была. Потому что мы видим, ну что происходит в стране за 20 лет. Портфункционеры, они какую бы партию ни строили, у них все КПСС получается. Вот наша задача... Не допустить партфункционеров партии, а именно на открытости, на новых, с новыми людьми сформировать основную команду и сформировать реальную политическую силу, которая бы пользовалась доверием людей. То есть новое качество политики можно построить с новыми политиками. Я сегодня вижу, что пришло время нового поколения людей, которые готовы уже брать на себя ответственность и показать, что не на словах, а на деле готовы сегодня сформировать и взять ответственность и показать, что Украина может жить по-другому, и люди могут жить по-другому. Поэтому и в свою программу экономическую мы положили не какие-то там виртуальные макропоказатели или какие-то там популистские заявления, обещания, а мы написали ясный, четкий, понятный план действий. Мы в основу положили это экономику каждого человека, экономику каждой семьи, его права и его возможности. И поэтому вот такой четкий, понятный план действий сегодня и спасибо, что пользуется доверием людей. И вы свою политическую силу позиционируете как альтернативу. Сейчас э, мы чуємо таке слово, как альтернатива, або против, против кого проти когось, або проти чогось альтернатива э, Украина вперед. До чего и до кого? Альтернатива политикам прошлого. И выборы эти будут между прошлым и будущим. Хватит Украине ходить по кругу. Хватит, когда 20 лет одни и те же люди меняются у власти, а от этого с каждым годом жить становится все хуже и хуже. Поэтому мы формируем реально новую команду с новыми людьми, с людьми, которые свою сознательную жизнь прожили в независимой Украине, и которые разделяют наши ценности, наши идеи, и понимают, что наша страна может быть сильной и независимой, и, главное, самостоятельной. Поэтому мы покажем, что реальная есть альтернатива, и что может сегодня новое поколение сформировать нового качества и экономику и нового качества политику. Дякую вам за эту разговор. Нагадаю, в рамках специального проекта «П'ятого каналу. Час интервью» мы были в гостях у народного депутата, лидера партии «Украина вперед» Натальи Королевской.